устала подниматься, но интересно. Нормально. Супер. Класс. Дырка для кого? Ты типа туалет? Почему здесь везде яйца? Почему здесь везде яйца? Мне палочку кинула. Ну я хотела сюда залезть все-таки. Не, почему? Я отсюда выберусь нормально. Я просто туда хотела. Но теперь я думаю, туда залезать или нет.
В Лазаревском я жила какое-то время, и, если честно, ничего интересного у меня не было, поэтому кадров, кроме как еды и моря, вы не увидите. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따